Здравствуйте, друзья! Сегодня я хотел бы вам рассказать о нашем камине. Была задумка сделать, конечно, кирпичный камин, но кирпичные посчитали, посмотрели, позвонили, всех специалистов очень дорого обходится. Решили просто ставить железный камин, так как здесь все равно то ли отключение электроэнергии, то еще какие-нибудь коллапсы. И решил иметь дополнительный источник отопления. Ну а так как просто камин железный поставить, буржуйка, вы знаете, что он топится, пока обогревается, работает, пока горят дрова. Это мне показалось будет сильно рачительным. Много тепла, энергия будет уходить просто в трубу. Решил из кирпича делать щиток, трубу. Он как раз получается задний выход газов через переходник, трубу через стену гостиной, кухни-гостиной вывел между двумя спален. И здесь уже сложилось кирпича, ушло около 330 кирпичей, как раз поддон. Заказывал такой полуоблицовочный, более-менее полнотелый кирпич. Где-то вышел он по 32 рубля, по-моему, 2 года назад. Ну, мне кажется, я убил вот этим кирпичом 2 зайцев. То есть я сэкономил то, что на разделке, верхней разделке крыши камина, дымохода, поставил классический, получается, классическую распушку. И в то же время при топке сохраняется тепло. Кирпич прогревается, потом ночью отдает в спальне тепло. У нас между 2 спален, взрослой и детской, такая кирпичная кладка. Грубо щиток. Здесь уже получается нету ни лючков никаких, ни задвижек в детской спальне. А здесь вот расскажу, у нас колодцы идут таким образом сюда. Дым пошел здесь, а здесь уже таким крестообразным, волнообразным колодцы. Сделал дополнительную задвижку, чтобы можно было, допустим, при растопке, плохой тяге, дым у нас шел, получается, напрямую сюда, минуя нижнее колено. Тяга, соответственно, меньше сопротивления, тяга, соответственно, лучше. Чуть разгорелось, мы закрываем эту задвижку, и все, идет дым у нас, тепло по нижнему колену и вверх на трубу. Почему я решил тоже снять этот ролик? Вот сейчас у нас ветер на улице метров 10-15 секунд, порывы. Раньше в такой ветер камин мы не могли растопить. Из различных щелей при порывах шел дым, то есть обратная тяга создавалась. Сейчас я нарастил, получилось трубу около 70 сантиметров и поставил на N-образный дефлектор. Сейчас я вам покажу примерно, как он работает. Честно сказать, вчера был побольше ветер, метра 15-20 в секунду. Тяга его просто отличная. При всех задвижках, верхних, нижних задвижках, как вот видите, закрыты полностью все. Тяга отличная все равно. Может, кому пригодится. Вот таким вот очистителем
брызгаешь внутри на стекла. 2-5 минут ждешь. И эту гарь просто салфеточкой или туалетной бумажечкой снимается. Несколько вариантов пробовали, вот остановились на этом. Самый такой эффективный очиститель получился. Вот наша нароченная труба на камине. Видите, полметра добавлено утепленной трубы. И сверху N-образные дефлекторы. Я уже ролик маленький снял, как я его собирал из тройников, купленных в БАУ-центре на Российский. Буквально вовремя собрал. Вовремя поставил растяжки с троса. Интересно, хорошо топится камин в любую погоду, в любой ветер. Камень с плеч свалился. То, что такой гаджет неплохой для дома, его не мог использовать ветер. Что все-таки вот этот N-образный дефлектор, он все-таки действует.